Long. Команда. Каждая команда читает по две шутки. Команда, которая приготовила шутки не такие смешные, как остальные команды, уходит с результатом 0,2 балла. Идем на второй круг. Команда, которая хуже всего пошутила, получает 0,4 балла. И так каждый круг по две шутки. И судьи выгоняют одну команду, которая получает на 0,2 балла больше, нежели команда. Предыдущее. Итак, давайте начнем по порядку. Дюшес, две шутки от вас. При плохие Динамо стало играть лучше, так как он делает фуршеты после, а не до игры. В свободное от работы время Бог объявляет станцию в метро. Спасибо, Дюшес. Позитива. Самая худая девочка занесена в книгу рекордов Гиннеса как закладка. Спонсор нашей команды – Свингер Канал 2 плюс 2. Мой рок пожалуйста, две шутки. Тяжеловес Ирина не просит у мужа шубу, а просто срывает кожу с животных. Человек, который хоть раз пил чай, знает, рот находится над подбородком. Суммы, пожалуйста. Некоторые бабушки приходят в банк, чтобы перезимовать. Трудовик, который дал обещание не сквернословить, уже вторую неделю не может объяснить детям, как работать на станке. И еще две шутки. Осторожно окрашивай. Чебурашка. Наконец-то нашел друзей и теперь держит крокодила Дену в подписчиках. Очень лопоухая девочка. Уснула на барной стойке и проснулась с ушами полными пепла. Вот такие вот казусы случаются у нас в биатлоне, ну а судить собственно членам жюри, напоминаю, у них есть, вдруг они не определились, какую команду выгонять с этой сцены, они имеют право на штрафной круг, каковых может быть в этом конкурсе два. Поэтому внимание на наше жюри, которое и огласит вердикт, возложим это на Стёпу, да? Обычный человек конечно, из зала, напоминаю. А, хоть вы на меня это и возложили, это не, не только мое решение. <laughs> Имейте в виду. Дюшес, ты кто такой? Давай до свидания. Дюшес, спасибо. 0,2 балла. Переходим к следующему кругу. Пожалуйста, еще по две шутки. Команда КВН позитива. Итак. Криминальный мир космонавтики начался, когда белка забила стрелку. хилого программиста намотала на кулер. Идем <плес> дальше. Мой рок-н-ролл. Стефани Джоан Анджелина Джерманота, более известная как Леди Гага, менее известна как Стефани Джоан Анджелина Джерманота. Новая бритва Махачкала. Если ты еще малой, бреся ты Махачкалой. все. Суммы, пожалуйста. Издержки профессии. Михаил Шумахер стоит на Макдрайве 7-8 секунд и уезжает. Фотографы очень нечестные люди. Они всегда дерутся 3 на 4 или 9 на 12. И еще две шутки осторожно окрашены. Вера Брежнева поняла, что стареет, когда начала носить ордена и целоваться по три раза. Неудачный побег. Зека Дубина поймали, когда он вернулся в камеру. Вспомнил, что не посидел на дорожку. Ну и еще одна команда сейчас покинет сцену. С результатом 0,4 балла. Пока этого не случилось, есть сумма за два конкурса, визитка и разминка. Итак, позитива за два конкурса 8 баллов ровно. Дюша, с 8,2 балла. Море Минро, 8,4 балла. Осторожно окрашена, 9,6 балла. И школьная сборная, 8,6 балла. Все Степа. Да. Ну, возможно, можешь передать. Не, мне, кажется, мы уже решили все для себя. Это осторожно окрашено. Осторожно окрашено. Спасибо. 8,4 балла. Идем на третий круг нашего соревнования в биатлоне. Позитива, две шутки от вас, пожалуйста. Последний шанс, это когда девушка в Артек на первом курсе едет. Оказывается, еврейские змеи после укуса продают противоядие. руки-ножницы, не боится никого, кроме Чарльза, рука-колодец. Цыганский спортсмен перепрыг... перепрыгнул через коня на коне. Спасибо, Мэр, и э, школьная сборная. Один мусульманин настолько любил деньги, что даже щедровал. Сапер... Повтори, пожалуйста. Сапер покупает сигареты, всегда сомневается, какой бонд брать, синий или красный. Спасибо, школьная сборная, и у нас должна сцена покинуть одна команда, либо, я напоминаю, есть у вас право взять до двух штрафных кругов. Степа, что мы делаем? А мы думаем еще, ну как там, штрафной круг. Штрафной круг? Да. А, позитива а, рок-н-ролл и суммы, пожалуйста, по одной шутке. В армии в ночь на Ивана Купала все деды гадают, прыгают через костер и вызывают духов. И, провинившихся телевизионщиков на неделю отправляют работать на канал Эра. В Африке детям не берут кровь из пальца, потому что фраза ⁇ Да просто комари покусят ⁇ еще больше устрашает. Ну что, вам решать, господа, жюри. можно а, еще один штраф. Нет, спасибо. Есть. А, мы решили, что рок-н-ролла хватит на сегодня. Рок-н-ролл, спасибо. 0,6 баллов. И в финале у нас остается две команды, которые прочитают еще по две шутки. Позитива, пожалуйста. Я выше всего этого, сказал Коля и вышел из общества карликов. Бабочки-однодневки к обеду получают пенсионное удостоверение. С маленьким Брюсом Уиллисом никто не хотел дружить, потому что он всегда тушил петарду за три секунды до взрыва. У котов тотальная невезуха. У них же все бабы усатые. Либо штрафной круг, либо Степа называет победителя конкурса ну, да. биатлон. Школьники, как всегда, рулят. Я так понимаю, Сурман побеждают. ровно. Позитива Харькова, 0,8 балла. И ваши аплодисменты этим замечательным командам.